Записывала ночью фэк 27 июня 2020 года и получила сообщение о надвигающейся буре. После этой ночи уже на следующий день прошел ураганный ветер, который я успела заснять на камеру. Звук льющейся воды, журчание ручья, шелест листьев или звук дождя являются хорошей основой для получения фэк-сообщений. Сильный ветер тоже является хорошей подложкой, и вот какие сообщения он в себе нес. В первом послании говорится о том, что вещи, связанные с тонким миром, трогают, волнуют людей мало, поскольку в основном люди заняты бытовыми вопросами. В следующем сообщении произносится неизвестное мне слово «сан-дола». Поискав в интернете, я нашла такую расшифровку. Сан происходит от итальянского сана, испанского санта и созвучных слов других языков, означающих «святой». Дол, дола, книжная поэтическая, долина. По горам, по долам. Пример в литературе. Ложился день на темный дол. Пушкин. Соединив два понятия, мы получаем святая долина. А теперь перейдем к самому сообщению фэк. Соединив по смыслу три последних сообщения, где в начальном говорится о недостаточном взаимодействии живущих людей с тонким миром, говорится с сожалением, а дальше идет речь о мире Сан-Дола, Святой Долине, как выяснилось в переводе, присутствующий в будущем с нами рядом, напрашивается вывод всего послания, что, вероятно, речь идет о сближении миров, тонкого и плотного, в будущем развитии Земли.